Как она защищает от взлома? Слава Богу, испытывать ну, не да, приходилось. Заказчик переезжает на новую квартиру. Наше знакомство с заказчиком произошло уже после того, когда он заказал дверь у другой компании. Сейчас мы уже приедем на объект, там уже будет дверь нашего производства. И на тот момент нашел компанию Bodyguard. 11-го года. 11 -го года. Что с этой дверью было? Вот она служит идеально, замки родные. Накладка, мапа. В тот момент она соскочила. Этот колпак, я не пойму, он как, как на клею, типа держится. Ну да, они любили наклей ставить. Вот в данном случае, наверное, тоже оно на, ну, а на тот момент это были ну, номер один я вообще. Ну, насколько я конечно, конечно. Потом мы познакомились с Иваном, и когда увидел <свят> те произведения, я просто, я даже удивлялся ну, вообще как? по сравнению. Другими, да, то, что в доме. Но по сравнению с монолитом, мне монолит uh -huh. более внушительный. Небо и земля. Uh -huh. Мне очень нравится там на новой квартире, uh -huh. как, как мы сконструировали. Ну, вот, мое мнение, поскольку я такой во всем изучаю, я считаю, что вот когда я заказывал эту дверь в 2011 году, это была ну, самая лучшая дверь. Но на сегодняшний день вот я себе ставил монолит, потому что я считаю, что это лучше монолит. Спасибо <laughs> большое. Спасибо еще раз, Илья. Я очень благодарен. Не за что.